Вечером 3 мая в Мюнхене началась торжественная церемония, посвященная 20-летию со дня основания Всемирного уйгурского конгресса. Церемония, на которой присутствовали гости из 24 стран с разных континентов мира, началась в очень воодушевленной атмосфере. Вчера днем перед консульством Китая в Мюнхене была организована большая совместная акция протеста против преступлений геноцида в Китае и визита китайского лидера Си Цзиньпина в Европу. В акции протеста приняло участие большое количество уйгуров со всего мира. В своей речи на акции протеста президент Всемирного уйгурского конгресса Делкун Иса подчеркнул, что целью акции было донести голос уйгуров до Пекина через китайское консульство. Мероприятия, посвященные годовщине основания ВУК, продлятся до 6 мая. Комиссия по проверке дисциплины Синьцзянь-Уйгурского автономного района в Восточном Туркестане наказала 2 членов коммунистической партии, которые годами преданно работали на Китай под предлогом нарушения духа 8 центральных постановлений только потому, что они уйгурского происхождения. По данным китайского пропагандистского агентства Таньяк, 28 апреля комиссия по проверке дисциплины Синьцзянь-Уйгурского автономного района в Восточном Туркестане выпустила уведомление о 6 типичных случаях нарушения 8 центральных положений. В уведомлении говорится, что 2 уйгурских чиновника Адил Юнус, бывший заместитель секретаря партии и председатель спортивного общества провинции Кашгар, и Турдимемет Гопур, бывший член партийной группы Хатанского городского политического совета и заместитель председателя партийной группы, были арестованы в рамках дисциплинарного расследования. За последние 5 лет китайское правительство одолжило африканским странам более 150 миллиардов долларов. Таким образом, порты, шахты и базы стран, которые не могут расплатиться по своим долгам, оказываются в руках Китая. Совсем недавно жители Республики Конго протестовали против финансируемых Китаем горнодобывающих предприятий, утверждая, что китайские инвестиции в Республике Конго разрушают экосистему региона и нормальную жизнь. По данным британского СМИ BBC, от 30 апреля китайский кобальтовый рудник Конго, как сообщается, сильно повлиял на нормальную жизнь жителей региона. Министры обороны Японии и Филиппин решили ускорить переговоры о заключении соглашения о взаимном доступе, которое укрепит отношения двух стран в сфере безопасности против Китая. Министр обороны Филиппин Гильберто Теодоро и министр обороны Японии Кихара Минору встретились на Гавайях. Министры обсудили оборонные отношения двух стран и договорились работать над созданием свободного и открытого Индо-Тихоокеанского региона, основанного на верховенстве закона. В США завершились первые полномасштабные испытания прототипа подводного беспилотника под названием Manta Ray. Британские СМИ собрали характеристики гигантского автономного аппарата и написали о гонке за господство под водой. По словам оборонных аналитиков МС США, хотят создать беспилотник, способный совершать длительные полеты для сканирования морей в поисках российских и китайских подводных лодок. Канада задержала 3 членов отряда киллеров, предположительно убивших Хардипа Синха Ниджара, руководителя сепаратистской сикхской организации Khalistan Liberation Force. Ниджар был убит в Канаде 18 июня, и отношения между двумя странами стали напряженными после того, как премьер-министр Канады Джастин Трюдо заявил, что за убийством Ниджара стоит правительство Нью-Дели.